По токсическому воздействию на печень одна упаковка диклофенака приравнивается приблизительно к одному ящику выпитого коньяка или двум, э, полутора ящикам водки. Вы три месяца можете каждый день по стакану водки пить, и ваша печень так не пострадает, как от одной упаковки диклофенака. Теперь вы нам, учитывая, что вы уже реабилитолог почти уже практически мысли не у вас должно просыпаться клиническое. Вы теперь объясните нам, чего вдруг вы кинули за диклофенаком, чего вам захотелось его. К какой причине? По совету. В смысле? И кто вам такой посоветовал? Тетя. А тетя у нас кто? Врач. Врач какой? А боли у вас после спорта, после травмы, какое отношение невролог имеет к вашему состоянию, к травматическому? Видите, вопрос, заданный не тому врачу, приводит вас к ситуации, когда вы сейчас выпили бы деклофенат, не на йоту легче бы, облегчение состояния не получили. Как же даже в нашей стране еще принято попить и месячишко. То через месяц от вашей печени вот такой комок, уже почти как у алкоголика циррозной печени, а боль продолжается. Лекарство не подходит, оно не из того набора. Оно противовоспалительное, у вас следствие боли, травма, после физический, бега. Био прыжков, падений во время футбола. Вот реналган, аналгин, баралгин, седалгин, обезболивающие вам бы могли помочь. Но только не противовоспалительные. У противовоспалительных препаратов нет обезболивающего эффекта. Они снимают эффект боли, создавшийся под воспалительным отеком. Отек воспалительный сдавил нерв, у вас боль. Вы выпили при воспалении нерва или окружающей ткани, вы выпили диклофенак, вам легче. Но есть и причина. Это, собственно, то, чего неврологи и лечат. Травмы не имеют отношения. Любые боли, связанные с физическим зажатием нервов, допустим, накопившейся молочной кислотой во время спорта, сдавила нерв, мышца спазмируется от молочной кислоты. И приобретенный жесткий такой деревянный, сдавив нерв. вы можете боль снять только обезболивающими препаратами, которые, согласно фармакопеи и справочник Видаль, к ним относятся один единственный препарат. Аналгин и его производные. Можете открыть мировую фармакопею и убедиться, что обезболивающий центрального мозгового действия без наркотического эффекта один препарат аналгин. Все. И производные. Баралгин, седалгин, пенталгин в сочетании с разными потенцирующими веществами. Риналган. У вас причина, вы на футбол сходили, бегали, прыгали, падали, травмировались. Спазмы после накопившихся молочных кислоты, поздавливания, это все болевые, болевые результаты травмы. И лечит вас исключительно травматолог, исключительно обезболивающий. Иск и еще травматологи, понятно, надо быть квалифицированным по управлении выехал в лечении таких состояний, потому что, допустим, травматолог, сидящий на травмпункте, не всегда даже знает ход операции, допустим, по наложению аппарата Элизарова. Это не его квалификация, он этим не занимается по жизни. Тем не менее, в обратную сторону, человек, который в операционной может сложить тяжелейший перелом, не всегда квалифицирован в том, что делается на тропу. Управление вывихов это отдельный огромный раздел, которым очень мало травматологов занимаются, в силу того, что операция дает ну, лучший экономический эффект. Поэтому большинство травматологов заточены на лечение острых состояний. Никто не хочет возиться, мучиться. А скажите, пожалуйста, Григорий Иванович, каковы последствия невправленного вывиха, голеностопного, плечевого? Нарушение функции. Это болезнь. Что любая, ведет? Любая, смотрите, любая болезнь на планете Земля, это нарушение функции, связанное с нарушением кровообращения. Если у вас орган перестал функционировать, то есть глаз не движется, нога не движется, то все, что потом происходит, является следствием. Все болезни, присоединяющиеся, они имеют основу травматическую. Вот допустим, вы подвернули голеностопный сустав. Вот белый подвернул голеностопчик. Казалось бы, что там того голеностопчика? -то, пункт сейчас принято говорить растяжение связок и доследов. В чем тонкость? Через, на 8 сутки человек просыпается, когда уже не ушли бы, ни растяжение связок быть не может а у него болит. А значит, что? А значит, у него кроме растяжения связок и ушиба еще есть нарушение конгруентности костей. Какая-то косточка сместилась и заклинила смещение, диспозиция. Что это говорит? А ноги у нас являются амортизаторами при ходьбе. Заклинила в голеностопном суставе, у вас 200% начинает болеть колено. Почему? Две кости здесь и две здесь, как подвеска автомобиля, перестает амортизировать. Вы начинаете жестко ходить, наступать на ногу, по оси ноги. Вся нагрузка у нас приходит в тазобедренный сустав, который толкает тазовую косточку и иногда провоцирует смещение сочленения между тазовой костью и крестом. Вот вам, пожалуйста, все болезни малого таза, связанные с ущемлением нервных, с болевым спазмом нервного узла и, как следствие, спазмом сосудов, тазового сплетения. Вот так банально подвернул ногу, вы можете прийти к тому, что у вас будет болеть поясница, отдавать в ногу. Поэтому вот таким простым действием, проверив голеностопный наступный сустав и коленные все. На, после подворачивания, после футбола подвернул ногу. И болит нога, надо обязательно удостовериться, что восстановлена функция всех суставов. Функция. Когда они функции... А, автоматически у вас э, размыкается круг создания болезни, потому что любое нарушение функции, любое нарушение функции, это и есть болезнь. Что-то не работает. Ну, тоже хорошо, разница хорошая такая, чувствительная. Mm -hmm. Да, хорошо видно. не годится на которую он спит весь родной дел вся упорная зона мышцы в таком состоянии что вообще не держат позвонки не просыпали Чуть приподнимитесь валечка Мужчине четвертого. Мы не будем задавать ему всякие провокационные вопросы. Типа как у вас по уложению. На четвертый пояснейший, чтобы все понимали, у девушек инервирует всю гинекологическую сферу, у мальчиков то же самое, только она называется по-другому. Отпускайте сколько можно рассмотреть Вот уже почти на месте. Не так, чтобы вообще на месте, но смещение минимальное. Попа вот так расслабляйтесь. Расслабляйтесь. Просто как гирька ходит, а я ее раскачиваю, и она качается. Да, вот так, вот, вот так вот. по чуть-чуть, по чуть-чуть. На камеру подивіться, будь ласка, скажіть, як це було? Замечательно. <laughs> Дякую вам, Евгений. Это было... Да, просто ровные ножки, ручка за спину. Теперь на другую сторону. Эту ножку вперед, ту назад. Поменяйте их местами, да. Хорошо, на спинку напали. Да? тепло в попереку? Покращилось там кроводых я таке? Есть. Такое? В конце у нас, вот перевернете пятки. померите, чтобы была объективность. Если мы вправили таз, то пятки выранется, то мы угу. уже перевернули. Сейчас закончим уже все. Ну, Правильно, вопрос. Значит, ты уже не знаешь, что делать. Ну, знаете, на футболе а ногами играют. Что что О, что-то там Ударился да? этой рукой кого-то что? Мяч отбьет. Да. А, вот, да. все, дякуша сказал. Просайте, полностью как тряпочка. Все, вообще, чтобы падала. Вы придерживаете. Отпускайте. Покажи. покажи. И дальше, ваша, ваша, а, дальше не, не можешь. И, и, а ну и давай, покажи. Туда больно. Ага, и, и трусится. Да-да-да, зроби. Так... Ага, супер, Женя, Туда дякую. Я фиксую. Так, акромион. Полностью бросай, чтобы она падала. Я пальцы в отличном состоянии, Все хорошо. Это локоть. Хорошо. Покажи. Ну что? Облегчение есть? Да. Ну все, что еще не требовал волшебства, и чтобы человек выздоравливал, как вот это, рукой руку повели в виде побоя. Он четко написал. Если диагноз поставим правильное лечение правильное, вы должны испытать облегчение. С одной таблетки, если легче, не стало, не пейте ее она не подходит. Врач ошибся или научился неправильно, или, или у вас не то заболевание, которое он назначил в лечении. От таблетки аспирина температура в течение 15 минут начинает падать. От таблетки аналгина головная боль уходит за 15-20 минут. Что это за новомодная придумка некоторых очень квалифицированных врачей? Попейте месячишка таблетку, она накопительного действия. Я вам скажу так. Если ваше знание, сегодняшняя новая медицина, противоречит знаниям глобальным, классическим, созданным великими врачами, Гиппократом, Галеном, то ваше сегодняшнее знание фейковое, оно неправильное, оно выращено на ошибочных постулатах. Крафт. Як тобі враження после этой палочки? Кажи правду. Больно, Бреху. Я попросила правду. Ну вот сейчас, кроме комочка в горле. Подними руку, покажи, перейти, все, приятно, что ты делаешь. Извини, не было. Спросите его, он скажет. Ну, это было почти как больно. Ну, покажи в сторону. Мочисту ты в сторону на, на хляб. Так больно. Вот так. А так нет, назад. Больше полнейшего так, чем у кого назад рука. А тут не меня бы... чудес, я же объясняю. Все, что вы терпели, вот это ага. боялись пойти вправить и терпели месяцами, оно создает хроническую ситуацию. Нет? Это вчера, вот после удара. Да, вчера, 7, да. Ну, теперь добавляйте еще 7 сразу, дней на ушиб. Сразу писать. То есть то, что выявилось, вывихнулось, мы поправили? Нет, здесь все уже в порядке. Да. А то, что ушиб, это 7 дней. Это сразу после удара начало будет. Кстати, как реабилитолог, ты должен знать, что можно ортезом зафиксировать после вправления. Мы сейчас тебе наложим эластичный бинт. Вот так. Ну что, ощущение как? Можно тейпом придать. Можно тейпом. тейпом Ощущения? Мне не понравилось. Не к да? Супер. Вот, пожалуйста, вам классическое Дякую. тейпа. Его можно Тейп сейчас сделаем. Но... Сейчас... Я коре убираю. О, отлично. Давай, боже, ледяные. Показывай то движение, которое тебя, когда ты делал, вот э, рука болела. Как сейчас? Трошка получше. Но все равно тут тянет. Да, еще тянет. Давай. Ну все, хорошо. Значит, мы зафиксировали, это хорошо. Сейчас продолжаем. Показывай, как твоя рука. Уже получше, но после того она начала хрустывать. Уже не будет на. Ага. Ты вот так вот как-то смог сделать. Вот так, вот так. Ага.